Если бы я хотела жить в студии, то именно в такой светлой, уютной, комфортной и современной. Здесь уже все готово для того, чтобы принять гостей и даже провести романтический ужин. Еще здесь есть тайное место. Это спальное ложе с видом на панорамное остекление. Наверное, здесь очень кайфово встречать рассветы и провожать закаты. А теперь идем в самую главную комнату. Та-дам! И ванная комната оформлена в стиле турецких отелей. Мрамор, подсветки и даже золотой кран. Если вам нужна такая студия, звоните.